Интересное наблюдение, что понимание опоры влияет не только на игру на трубе, но, например, на вокал, на наш голос или на свист. Я не могу сосвистеть, получается, гамму. Но если я сделаю опору, очень легко получается свист, так же, как и на трубе. То есть гораздо проще становится играть, ноты становятся гораздо более свободные. И это очень круто. Попробуйте, может быть, даже если вы никогда не свистели, попробуйте просвистеть. Наверное, гамма может сразу не получиться, но попробуйте, расскажите в комментариях, как у вас получается, не получается. 4-я серия. Прервался мой уверенный поход 10 днями в итоге, и как у меня тогда герпес появился, потому что у меня был дискомфорт, и потом появился герпес. В итоге с того момента я буквально пару раз брал инструмент в руки, потому что до сих пор еще даже вот уже вроде бы ничего нету, там маленькая беленькая точечка еще осталась, уже прошло, я не знаю, недели 2, наверное. Вот, в общем, с того момента, как у меня дискомфорт появился, получается, даже больше 2 недель уже прошло. Соответственно, вот так вот пришлось мне прервать пока, приостановить, не закончить, а приостановить этот поход. Но я с оптимизмом смотрю в будущее, потому что звучит все хорошо. Дискомфорт есть, но звучит хорошо, играется легко. И 7 дней я, получается, вообще не играл. Первый раз, когда я попробовал трубу взять после недели, я же отдыхал, вообще не играл. И у меня абсолютно такое же состояние было в губах, неприятный дискомфорт, именно на слизистой, как когда я только еще начались трудности, и когда я как раз хотел день отдохнуть, вернее, отдохнул 1 день, это никак не помогло, и 7 дней я отдохнул, тоже не помогло. Соответственно, очень важная история, на которую я постоянно попадал, когда сам корректировал себе постановку и думал, что я что-то делаю не так, когда у меня был дискомфорт какой-то в губах. И очень важно понимать, что есть, конечно, люди, у которых все в порядке, и со слизистой всегда там, и у кого вообще герпес, например, не проявляется, или какие-то другие вещи, типа стоматиты и так далее. Но есть люди, у которых периодически герпес какие-то, он может вообще не проявляться на губе, но при этом состояние слизистой вот такое. Поэтому это обязательно надо иметь в виду и спокойно реагировать на то, что периодически вот такие бывают. Если вы чувствуете какой-то дискомфорт в губах, не надо сразу винить то, что вы что-то не так делаете. Это очень важная история, потому что люди начинают суетиться сразу, а этого делать не нужно. И также мне придется сделать некоторую паузу в выпуске роликов, потому что я хотел наконец сделать вам видео про гаммы, которые я давно уже обещал. Также я хочу сделать видео, уже начал его собирать видосики по моему видео в формате до-после. Должно быть предельно четко. Когда я вам там покажу очень много всего интересного, я уже откапываю. Некоторые видео не могу найти, но это нормально. У меня их очень много, и это было очень давно. Вот. Но в целом там, конечно, очень много всего интересного посмотреть. И какие-то вещи я выложу в частный телеграм-канал, какие-то в общий телеграм-канал выложу. Но основной контент выложу в YouTube для того, чтобы вы все могли посмотреть, как я играл, как это все происходило с моего детства и до... практически до сегодняшнего дня. До сегодняшнего уже так сильно прям не получится, но и так будет понятно. В целом у меня есть уже видео, которые явно отражают прогресс, который произошел за эти годы. Тем более, что самый интересный эффект для меня и самый неожиданный, я не думал, что действительно настолько легче играть на инструменте, потому что когда я этим стал заниматься, я думал, буду заниматься стабильно, и у меня будет играться лучше. Но, как я сейчас понимаю, даже вот с этим герпесом, с этой историей, когда ты много дней не занимаешься, берешь инструмент и новому ученику показываешь то, что он каждый день занимается по несколько часов и не может много лет сдвинуться с мертвой точки, а ты просто берешь инструмент и играешь легче, свободней, какую-нибудь до 3-й октавы на хорошем звуке, и просто вот потому что она у тебя есть и никуда не девается. Выдержка, контроль инструмента — это другое. Но именно сами ноты, они берутся настолько свободно, легко, что я думаю иногда, как это людям-то объяснять? Самое простое, самое сложное. Играть просто сложно, потому что для того, чтобы играть просто, нужно поработать. Но поработать нужно в другую сторону. Не нужно думать, что чем больше вы занимаетесь, тем больше у вас будет, вот прям перебью. Чем больше занимаюсь, тем лучше. Не работает. Столько людей уже это подтвердили своей практикой. Мои ученики все уже знают точно. Я всегда это озвучиваю. Ребята, не работает это. Да они видят, что это не работает, потому что приходят люди много лет, которые играют на инструменте, не получается лучше начинать играть. И потом просто
вдруг они понимают то, что не нужно всех этих усилий. И я надеюсь, что таких людей будет все больше. Тех людей, которые понимают, что для того, чтобы играть на инструменте, нужно играть правильно, а не много заниматься. Если вы правильно играете, еще и много занимаетесь, то дорога вам на самый-самый верх. Если еще и талант у вас и предрасположенность, ну, там вообще не удержать вас. Удачного пути и до новых встреч! Thank you.